Бог, как он величествен, велик, цветут сады, оркестры птиц органом. Посева зелень пожелтела в миг, состарились вдруг лысые курганы. Не перечислит радуги тонов, не переслушать переливы звуков. Нам наяву мозаика из снов, рождение, умирание, муки. Разнообразие бесчисленных подвидов. В различных инфраультрополосах пять чувств во мне старательные гиды под любознательностью, чтобы я не зачах. Художники, писатели и пахарь все ищут новизну, где ковырнуть, блеснуть открытием, и люди будут ахать, душа и ум, обмытые в парную. Неведение сдирают хирургии, подслеповато пробуя мой стих. Я не умру, за мной придут другие, мой подвиг жизни перельется в них. Породу и подобию в природе, так повелел Создатель изначала, похожее, почти, такое вроде, то прокукует, а то вдруг промычало. Разнообразны мы, по образу владыки, таланты блещут гранями алмаза. У каждого по-разному, вези навоз, арыки, вокруг смоковницы порезы все замазать. И в каждом звуке, цвете, по семерке, во времени, беременности, в духе. Но дьявол косоглазит в демоне и в черте, слона раздуть клопа, безбожья муху. Он ломится создать разнообразие в грехе, но тускл и монотонен грех. Различия в партиях, одной он мажет мазью, фашисты, коммунисты, злобный брех. Господь, дай им хоть каплю мази содрать с безумства пленку катаракты. Они рабы, змей семиглавый, князь их. Их идеал в желудочно-кишечном тракте. 21 мая 2001 года.